Это, смотрите, это OBD2 адаптер. Один из самых крутых адаптеров, которые есть на рынке. Это V-Linker MC+, от компании V-Gate. И те, кто, допустим, занимается автомобилями, они знают, о чем я говорю. Потому что он поддерживает расширенные протоколы, расширенные команды, у него увеличенный буфер, и он подходит для таких программ, например, как ForScan, при этом не только мобильный, а еще и полноценный. И в этом обзоре я вам покажу, как я, допустим, подключаюсь к своему Lincoln и могу его перепрошивать. Он подходит для бимер-кода, для программирования BMW, если вы не знали. Он подходит для VTool, для программирования Volvo, допустим. Я работал с VTooler, работал с Orbit, когда свой Polestar 2 мучил. И также он поддерживает Car Scanner Pro полноценно, OBD Fusion, и практически для всех машин подходит. Потому что это, кстати, еще и версия отдельная, она не дешевая. Потому что если вы сейчас пойдете на AliExpress и вобьете там V-Linker MC+, то вы там найдете и дешевые версии, и дорогие, но я вам покажу всю разницу вот этих вот адаптеров. Главная разница — это в поддержке протоколов. Подписываемся, нажимаем колокольчик. Ссылки в описании под видео на этот адаптер. А именно почему он лучший, один из лучших, не буду говорить, что он лучший, мы будем разбирать в этом обзоре на канале Технозон. Поехали. Технозон. Я вам сейчас покажу самый крутой, один из самых крутых автомобильных OBD2 сканеров с расширенной поддержкой различных автомобилей. О чем сразу идет речь? Давайте я вам покажу. Смотрите, здесь он поддерживает все 5 OBD протоколов стандартных, да, ну и поддерживает дополнительно, у нас, видите, CAN, вот он, давайте так поближе, SV-CAN для General Motors автомобилей и MS-CAN для Фордов. Это Lincoln, Ford и Mazda. И огромное количество различных протоколов, о которых мы поговорим попозже. Это V-Gate Linker MC+. Именно советую MC+, как мы видим, с BLE плюс Bluetooth. Не это, да? Давай вот так вот пойдет. С BLE плюс Bluetooth. При этом эта штука с уникальными опциями. Например, ее можно держать постоянно включенной в OBD адаптер. Она засыпает при выключении зажигания. Ну, у нее там есть расширенный буфер увеличенный, но об этом, опять же, поговорим чуть попозже. Сейчас покажу про ее некоторые крутые функции. Ну, я включу сейчас машину. Все, включил. У нее там есть световая индикация. Первое, с чего хочется начать, это то, что он обновляемый. V-Gate Update Tool, вы можете его просто-напросто взять и обновить. Автоконнект нажать, он сейчас законнектится. Смотрите, он законнектился. Сейчас он у меня полностью обновлен. У нас сейчас новой нет. У меня сейчас, видите, 2.0.92, 2.2.92, и, в принципе, мне апдейтить пока не на что. Поэтому можем это закрывать. Совместим с различными приложениями, и плюс он имеет, скажем так, мультипоинт. Я его использовал, лично я здесь использовал для ForScan, вернее, для Car Scanner Pro, для ForScan, для VTool, для Volvo. Смотрите, у Car Scanner Pro он просто подключается, подключился к Эбу и может все что угодно. Смотрите, у меня здесь есть и панель приборов, сейчас там 71 градус, там температура охлаждающей жидкости, ее просто-напросто надо показать, настроить. Мы сейчас не обозреваем Car Scanner Pro, мы сейчас конкретно смотрим на совместимость. И он здесь позволяет нам делать различные штуки. Ну, в частности, смотрите, мы можем с вами прочитать ошибочки, конечно же, их сбросить. Я сейчас могу включить все, давайте включим все. Вот все. И прочитаем. Здесь будет сейчас одна ошибка. В принципе, сегодняшнее видео и будет про это. Мы сейчас перепрошьем модуль 1. Интересно, сейчас посмотрим, найдет он эту ошибку, либо придется ForScan подключать мобильный. Но он может работать практически со всеми известными приложениями. Да, вот он нашел через APIM. Вот это вот мне надо просто-напросто, видите, incorrectly программы. То есть мне нужно перепрограммировать немного свой модуль магнитолы. Я переключал, это мои программные фишки, то есть по машине других ошибок нет, очистить их нет смысла, я остановил. В принципе, мы можем сейчас это все дело, знаете, что сделать? Отключить. Мы отключаем его. Он может работать на ходу через Android Auto. Вот смотрите, если я здесь нажму подключить, и на самом Android Auto у меня тоже есть, кстати,
CarScan Pro, у меня есть различные OBD Fusion, это все, OBD Fusion это вообще фигня какая-то. Я могу зайти на CarScan, подключиться, видите, у меня подключено все, и могу прямо на своей машине смотреть панель приборов. Ну, видите, температура охлаждающей жидкости. Я здесь обычно настраиваю себе в панель 1 различные показатели, за коробкой слежу, если очень далеко еду, и могу там посмотреть, там замерить ускорение, кстати, прямо здесь в машине. Это тоже все классно совместимо. Но это все, опять же, приколы одного приложения. Совместимость с Lincoln, Ford и другими штуками. То есть, чем он интересен? Смотрите, мы сейчас подключаемся. Чем он интересен? Это тем, что через него можно программировать. У него достаточный буфер. Вот он подключился. У него хорошая низкая задержка. Смотрите, нашел мой Lincoln MKX Nautilus, 2017 год. Все правильно. Он сейчас считает все блоки. Вы можете здесь проверить пробеги, уровни калибровки и тому подобное. То есть, можно прочитать полностью глубоко до модулей, и плюс можно даже проводить сервис. То есть вот этот модуль, он прям сравни каким-то проводным. Конечно, глубокая заливка файлов каких-то процедурных для прошивки я бы не советовал, потому что все-таки вы подвержены риску беспроводной потери соединения, и тогда можно блок какой-то положить, а легкое программирование запросто. Смотрите, очистка таблиц, ну, у меня здесь полностью адаптацию, можно коробки сделать через вот такой вот маленький сканер. Давайте отключим. Теперь смотрите по multipoint connection. Объясняю. Мы просто-напросто запустим ForScan на компе, и нам не надо его переподвязывать каждый раз под Bluetooth. У него достаточно нормально реализовано. Сейчас давайте запустится ForScan. Вот, пожалуйста. И он сейчас прям в режиме реального времени, да, он подключается по световой индикации вижу. Все, он подключился без дополнительного переподвязывания модуля. То есть, да, он автомобиль определил правильно. Смотрите, нашло. Бортовая диагностика, все нормально. Сейчас он найдет все модули нам необходимые. Вот видите, у меня здесь ошибка в API модуле. Сейчас мы ее исправим. Мне нужно перепрошить всего лишь один маленький блочок. Так, все загрузилось. Давайте, во-первых, мы выключим зажигание. Вернее, выключим двигатель, включим просто зажигание. Переходим в программирование. Давайте API модуль, конфигурацию. Давайте, нам нужен именно вот такой вот модуль. Заходим. Окей. Позволяет ли он это все делать или нет? Вот, мы сейчас с вами 8А, 2А. У меня была конфигурация, я там ее чуть мучил. Мы сейчас просто-напросто запишем эту конфигурацию обратно в машину. Давайте. Так, выключить зажигание и снова включить. Так, у нас заработал Android Auto. Сейчас пробуем. Так, и все у нас заработало. Вот, в принципе, мы можем с вами с помощью такого модуля, даже именно блока OBD, маленького блочка, делать такие вот штуки. Но давайте мы перейдем в мою студию, откроем именно страницу продавца и посмотрим, что конкретно уникального есть в этом адаптере, почему я именно так за него топлю. Подписываемся, нажимаем колокольчик, ссылки на адаптер в описании под видео. Переходим. Ну что, увидели? А теперь давайте по факту. Мы на AliExpress с вами. Стоит он 41.22, это версия Bluetooth 3, и 49.72, версия Bluetooth 4. Сразу говорю, берите 4. Теперь дальше. Если вы пойдете просто на AliExpress, и вы увидите там за 12.24, да, там открываете, там этот сканер, он все равно стоит там порядка 30, но у него меньше протоколов, вот видите, у него не хватает некоторых вот надписей, то есть у него чуть-чуть меньше протоколов. Но если вы открываете, там, допустим, V-Linker, а вы смотрите MC. Казалось бы, MC Plus написано, а это MC, она чуть-чуть устаревшая, она без надписи Upgrade, не апдейтится, и, по сути, когда там уже появляются какие-то новые фишки, и да, он стоит чуть-чуть дешевле, и смотришь, там вроде таких вот полно, а не MC, там V-Gate, а вот именно чтобы найти MC Plus, то надо еще поискать. Вот он вам, пожалуйста, MC Plus, версия 2.2, как они его называют, V-Gate, V-Linker, ELM 327, но он поддерживает намного больше разных моментов. Здесь, видите, стандарты и протоколы. Вы, кстати, можете сами пойти по ссылке в описании под видео почитать. Смотрите, у него есть стандартные J1850 VPW, PVM есть сайт J1850, 9141.2, 14234 и 15765-4 CAN. Но у него есть дополнительные протоколы, как я вам уже показывал, для General Motors. У него есть ISO 19898, это прямой CAN.
У него есть J1939 CAN, это SAE. И есть для Форда Medium Speed CAN, это для поддержки Линкольна, там, Mercury и тому подобных вещей. А еще он, смотрите, поддерживает ELM 329. Я вот, кстати, себе выписывал отдельные фишки. Ну, потому что здесь написано много, и не всегда там есть способность у людей понять, о чем идет речь. Я вам объясню вот простыми словами. Кстати, есть, видите, бимер-код, они даже делают на нем конкретный вот акцент, потому что для бимер-кода считается один из лучших адаптеров, это для BMW. Здесь они, видите, сравнение проводят. Вот эти все битрейты, тоже вам сейчас простым языком объясню. Смотрите, я себе даже выписывал. Они увеличили дата-буфер, это буфер данных, они увеличили до 2 килобайт, и скорость UART увеличена до 230 килобит в секунду. Чтобы вы понимали, в старых дешевых вот этих вот чипах, которые вот здесь, буфер памяти мизерный. И из-за этого, по сути, при чтении длинных конфигурационных файлов пакеты просто переполняют память, теряются, и процесс прерывается ошибкой. Такое бывает, кстати. Здесь увеличенный буфер на 2 килобайта, высокая скорость, и, по сути, затыков нет. А это вот очень важно, когда вы программируете, например, BCM или приборную панель, или панель, допустим, модуля Sync там, в том же самом Форде. А там вот, кстати, положить блок обрыв связи может именно из-за переполнения буфера. А здесь его специально для этого увеличили. А вот по поводу OBD-линка ELM239, он поддерживает дополнительные команды, дополнительный набор инструкций и команд, который позволяет открывать некоторые сервисные функции. Например, в ForScan я могу делать адаптацию коробки, шить модули некоторые, именно глубокую прошивку сразу говорю, не нужно глубокую прошивку через нее делать, потому что Bluetooth не самое приятное соединение, поэтому для глубокой прошивки автомобилей, блоков используйте, пожалуйста, проводное соединение, Ethernet to OBD там какой-нибудь и тому подобное, если фирменные кабели есть. К тому же автоматически засыпает, просыпается. Это вы тоже должны понимать. Его можно постоянно держать для каких-то функций. Смотрите, сколько всего здесь в поддержку добавили. К тому же, данная штука, я вот так вот открою по протоколам, данная штука поддерживает расширенные сервисные команды, AT-команды, так называемые. Это позволяет просто-напросто напрямую через консоль отправлять 16-ричные, по сути, в коншину можно отправлять хекс-сообщения 16-битные. Да, вы можете, если вы прям конкретный такой автоэлектрик и прям знаете, как это работает, то, пожалуйста, этот адаптер это позволяет. А вот что самое интересное, очень дешевые адаптеры, самые простые, которые там продают за 12, 10 долларов, 5, там на тему я видел, там просто жесть, какую-то фигню продают эти голубые адаптеры, это просто жопа. Стандартные чипы таких адаптеров могут за один такт обработать всего лишь 8 байт, а здесь в этой штуке лимит 48 байт и позволяет за один запрос вычитывать длинные идентификаторы, например, ВИН-коды, номера калибровок, большие фрагменты конфигурационных блоков, и это в разы ускоряет скорость сканирования, например, полное чтение ошибок всех блоков и тому подобное. Это действительно быстрая штука. Ну и главное, что он обновляется, он обновляемый, именно эта версия, потому что те, которые без надписи upgrade, они, не совсем то, что нужно. Потому что более дешевые версии бывают, которые вы там находите, либо подделки, либо не совсем то, что нужно. Очень классная тема, на самом деле, вот рекомендую. Я вам уже показал даже маленький пример. Ссылки в описании под видео. Переходим, смотрим, читаем, может быть и купите. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока.